педагогической практики На эту сцену решились выйти самые смелые, самые находчивые, самые талантливые студенты, практиканты этого учебного года. А мы с вами еще раз убедимся, что в этом конкурсе нет победителей и побежденных, что тот, кто носит величественное имя педагог, уже победитель, так как он несет свет, доброту, знания самому дорогому, что у нас есть детям. Итак, представляем вашему вниманию участников. Жюри, извините, ведущие перечисляли наши традиции. Я, наверное, думаю, что в следующий раз мы этот конкурс назовем первым да, в ряду тех наших мероприятий. Потому что я думаю, что само название конкурса и те подходы, которые мы уже видим на протяжении нескольких лет при организации конкурса. Говорят о том, что этот конкурс главный у нас в университете. Мы готовим будущих учителей. И вот сегодня на сцене лучшие студенты, которые, я надеюсь, сегодня первый раз принимают участие в этом конкурсе, но это будет далеко не последний раз. Мы сегодня перед началом конкурса провели круглый стол с практиками. Это и начальник управления Топольского района и э, заучим ведущих школ и учебных заведений первого-второго уровня аккредитации. И я благодарен этим людям, которые высоко оценили подготовку наших специалистов, потому что они у них работают. И конечно же я всем э, вам желаю, что если сегодня это первый конкурс, чтобы он у вас был не последний. Потому что э, много еще конкурсов вы можете и поучаствовать, если будете работать по своей профессии. Ну и, конечно же, всем вам, ребята, я хочу пожелать успеха, большого, хорошего успеха, чтобы сегодняшнее выступление осталось в вас памяти надолго. Ну а залу я хотел бы пожелать хорошей поддержки ваших факультетов, представителей ваших факультетов, потому что... Сегодня представляются не только отдельные студенты, но, собственно говоря, представляются и факультеты. Как организована подготовка на тех или иных факультетах. Ну а жюри я желаю удачной работы и тоже получить удовольствие от наших студентов. Успехов всем! Профессора заслуженного работника образования заведующего кафедры педагогики и педагогического мастерства Эркина Марка Вениаминовича. я буду кран. Мы согласились с мнениями директоров школ, заучей школ, комиссии, кафедры в составе профессора Оксы. На этой жадной приводе для меня мы проверили документацию и решили согласиться. Хоть кое-кто и опоздал, мы хотели снять баллы. Итак, все участники получают по 50 баллов. и творческий подход. В конкурсе объявлены следующие номинации. Имидж педагога, мастерство педагогического общения, педагогический артистизм, педагогическая фантазия, зрительские симпатии и педагогическая оригинальность. И уже настал час представить наше жюри. Голова жюри, ректор